Эльдар Велиев. Человек очень надежный, очень коммуникабельный. Это большой трудяга. Очень талантливый ученый. Его знает в России очень хорошо. Его знает и в Японии, и в США. Президиум Европейской Академии естественных наук принял решение о том, чтобы Эльдар Асмалович Вильева принять в состав академии и присвоить ему звание академика Европейской Академии естественных наук. Эльдар Валиева мы очень хорошо знаем, и его очень высоко ценим. Его заслуга перед наукой, перед отечественной наукой наукой Украины очень высоко оценена нашим президентом Академии наук Азербайджана. Человек, который своим знанием, своим подходом к жизни, своей способностью показывает, как надо в наше тяжелое время жить, при этом не потерять свое лицо. Я знаю, что каждый азербайджанец хотел бы приравняться к этому человеку во всех отношениях. Он добавляет дружбу между азербайджанцем и Украиной. И поэтому такие, как он, он гарант именно межнациональной дружбы, особенно между Украиной и Азербайджаном. Ну, я родился в семье служащих в Баку в 1951 году. Отец у нас бывший военный служащий, долгое время работал в разных должностях, в партийных должностях, в профсоюзных должностях, в Баку работал. И последним местом работы у меня было Каспийское пароходство и дорога Азербайджан. Мама работала все время в Центральной библиотеке Республики Азербайджан в Баку. Я в семье самый младший, старший брат тоже Вилли Тахир, тоже выпускник Азербайджанского нефтехимического института, по специальности АСУТП. Сестра закончила институт по специальности учительница английского языка. Она по заслуженный учитель английского языка в Республике Азербайджан, в Баку работает. С 7 на 8 класс переходил, Серьезная травма была, ну, детское ножевое ранение, очень серьезное. Но вот я тогда, когда в больнице лежал, вот задумался, вот так можно уйти из жизни, и ничего не сделав. Это событие круто изменило мою жизнь, в буквальном смысле. Я учился так, средненько, 3-4-5 изредка. После этого я вернулся в школу и за год стал первым учеником в школе. закончил школу с серебряной медалью в 1968 году. Поступил на физический факультет Азербайджанского государственного университета. В 1973 году успешно закончил. Что интересно, дипломную работу писать мне прислали в Харьков, который мне, собственно, связал мою судьбу с Харьковом. В институте электроники я писал дипломную работу у директора, академика Шестопалова. Тем-то ему очень понравился, как я работаю, и сразу пригласил в аспирантуру. У него никаких связей не было здесь ничего. Выполнил дипломную работу, себя проявил, был рекомендован в аспирантуру, быстро защитил кандидатскую диссертацию, занимался дифракцией радиоволн, рассеянием волн над различными периодическими структурами, и в 1988 году защитил докторскую диссертацию. Это происходило на ученом совете, специализированном совете при нашем Харьковском государственном университете. У нас мало людей, которые до 40 лет защищают диссертацию. Сейчас получается, ну, он теоретик, а вот экспериментатор, чтобы защитить диссертацию, сейчас это где-то к 60 годам. Когда распался Советский Союз, он начал активно налаживать связи нашего института с различными зарубежными странами. У нас институт был закрытый. Вот он был в числе пионеров, которым удалось. Вот он выезжал в Японию, в Турцию, приглашал многих молодых людей в Турцию. Мы начинали общаться. И работал в нации. 20... Научный, старший научный сотрудник и ведущий научный сотрудник в Институте и электроники. А 1991 -го года я был приглашен профессором университета Чукрова. Это вода не в Турции, на кафедру электроники, где я три года преподавал на английском языке. Я туда уехал с семьей, а семья у меня была жена и дочка. Потом был приглашен в Японию, и на три месяца я уехал в Осака. Там есть электрокоммуникационный университет, там три месяца. С моим другом, профессором Хашимота проработал там. Вернулся и решил с Турции уехать, вернуться в Харьков. Почти 35 лет я проработал в Институте радиофизической электроники. Да. За время моей научной деятельности я подготовил 7 кандидатов в наук. Из них 2 кандидата в наук в Азербайджане и 5 кандидатов в наук в Харькове. Нынче мои ученики, могу похвастаться, живут, работают в Америке, в Японии, во Франции. Не случайно мои ученики оказались в этих странах, поскольку мы впервые в Советском Союзе в то время, в 89 90 е годы, организовали международную конференцию на английском языке. Рабочий язык конференции был английский язык, математические методы или электромагнитной теории. И на уровне наших старших коллег, академиков и профессоров, успешно мы реализовали как бы наш проект, и наша конференция по сей день живет. Неохим отраслевая наука. Тут действительно реально внедряется проект реального завода. По этим чертежам рабочие документы строятся заводы. Завод это масштабный проект. Вы можете представить, если я даже себе не представлял, вот когда ознакомился, но если вы кто-то строил ремонт, делали какой-то домик, сколько документации, а вы завод строится где сотни километров трубопроводов, зданий, сооружений, фундаментов, столько их разнообразных, плюс технология, ты должен получать продукт соответствующего качества и наименьшими затратами. То есть это все надо просчитывать, делать. За получить проект, вести переговоры очень непростые, особенно Китаем с Ираном. К сожалению, не учили в советское время дипломатию переговоров. Сегодня это настолько актуально, важна психология ведения. Поэтому я в последнее время на эти переговоры сам езжу не будучи большим специалистом в области технологии или там проектирования. Я думаю, что институту в этом плане повезло, потому что он очень деятельный, он спокойно не будет сидеть, он никогда не позволит, чтобы э, в институте э, какие-то проблемы возникли, чтобы люди как бы, ну он всегда, даже вот недавно мы с ним, он приезжал в Москву, мы разговаривали, он говорит, ты знаешь, по ночам не могу спать, потому что каждый 15 лет должен зарплату выдавать это ну это какая ответственность. Ну я, поскольку через это проходил и сейчас прохожу, я знаю, что это такое. И он, вот взвалив на свои плечи этот э, труд, эту заботу о людях, да, достойно это несет и достойно это делает. Не говоря о семье, вот есть у меня любимая дочка она закончила Стамбульский университет, факультет бизнес администрации на английском закончила. И нынче она там и работает, как она уехала с восьмого класса, она до сих пор там. Вышла замуж, у меня две внучки, они живут в Стамбуле. Она по своей специальности работает директором крупного предприятия. Я тоже является э, директором крупного предприятия. Он в Стамбуле, она в основном занимается внешней экономикой, как бы связь Турции с Украиной и с Россией в этом направлении работает. Я родилась в 1977 году в городе Харькове. Росла в очень хорошей семье, в очень уютной обстановке. Хочу сказать большое, конечно, спасибо родителям, маме, папе, хотя мама уже нет с нами, но мы всегда ее вспоминаем каждый день и любим и очень уважаем. институт наш проводил праздник, день науки, по-моему, было. И на этом вечере будущая супруга присутствовала. Я как-то ее уже конец вечера, я пригласил ее потанцевать. Ну, и потом ушел с вечера, аспирант, ну, ушел. И через год мы с ней еще раз увиделись. Случайно на 9 мая познакомились с ней еще раз. Вот с тех пор не расстались. Сказать. И это было в 1975 году, а вот в 1977 году приняли решение, мы женились. Очень интересный год был. За один год я защищал кандидатскую, она заканчивала университет, автодорожный университет заканчивала, родилась у нас дочка. То есть в течение одного года мы это все сделали, в 1977 году. Да. Великолепно прожили вот столько лет вместе. И, безусловно, когда я уезжал работать в Турцию, она оставила работу, она у нас была ведущим специалистом. Смечится она проект, проектная организация, работала в Харькове. На разных досках почета висела, специалист хороший, но пришлось остаться. Ну, настолько была прекрасная семья на самом деле, поскольку с уходом супруги из жизни, да, друзья подходят и говорят, вы были образцом для нас. И это не то, как говорили, земляки. Ну и мои друзья украинцы. Мы жили обычной, нормальной жизнью, но оказалось, что быть для нас обычно для них было действительно сверх чего-то. Нормальные семейные отношения, воспитание ребенка, порядочным человеком, нормальным человеком. Ну, для меня и для супруги это было обычное явление для нас потом выяснять очень многим помогли своим примером помогли моим друзьям сейчас которым тоже у них установились нормальные отношения в семье разных ситуаций бывает в жизни но слабого у меня никогда не было в нашей семье никаких проблем не было а для других это действительно было показателем и очень рад что многие сохранили семьи отношения между собой сохранили и мы в этом деле приняли какое-то участие. Я был здесь и остаюсь азербайджанцем по определению. И то, что мы получили в детстве, вещи наверняка она в крови или с молоком матери она на всю жизнь остается. Иногда сожалею, что вот Азербайджанская диаспора, скажем, Харьковской области, да? очень мало интеллигенции, очень мало. Наших земляков, к сожалению, узнают через базар. Это тоже нужно, это бизнес. Нынче по-другому относится, это тоже необходимо. Кто-то должен этим заниматься. И занимается достаточно успешно. Но любой народ узнается через свою интеллигенцию, через людей искусства и через спортсменов. Нравится нам, нет, это так и есть. Поэтому вот я рад, что я могу, будучи ученым, действительно вот свою нацию показывать именно с этой стороны. Поэтому вот я по сей день активно помогаю диаспоре, нашему культурному обществу. И материально, и морально помогаю, потому что... Понимаю, что если не кто это сделает. И очень мы целенаправленно помогаем школе, воскресной школе. Я давно был одним из первых учредителей культурного общества и в Харькове, 90-е годы. И по сей день, вот лет 10, мы отмечали юбилей общества доступ, членом которого я являюсь. Я реализовал очень много своих идей. Несколько примеров скажу, что я реализовал, да, именно через школу. Вот фонд для народных детей это сделали. Действительно, помогаем. Если нужда поездка в Олимпиаду, участвовать в соревнованиях, мы помогаем. Второе, я подал идею, мы реализовали. Ежегодно проводим по окончанию школы Олимпиады, победители награждаем. Наш земляк учредил стипендию именно Гидра Мы решили этими деньгами наиболее успешных учеников школы поощрять. Первое, мы отправили отсюда человек 15 в Баку, многие выходцы из поселков, из деревень. Они даже столицу Азербайджана толком не видели. Мы организовали именно поездку. И там нас поддержали значит, комитет по спорту и молодежи. Встретили их, показали Баку, окрестности Баку хорошо поселили, приняли их очень красиво, остались довольными. это как каждый человек, допустим, лично я. У меня времени нету, я ни о чем не думаю, вот кроме своих работ. мне надо работать, мне надо создать, творить. А вот он э, тоже ученый, ну, скажем, он ученый, он тоже творит, там, создает, но при этом он еще находит время э, общаться, общение с людьми общаться и каких-то пригласить каких-то мероприятий провести. Там даже они в воскресенье школу организовали, и вот по воскресеньям они ходят. И несколько раз я сам присутствовал. Действительно, они ходят, занимаются. Дети, в моем понимании, сами хорошие информаторы-носители информации, которая закладывается. Хочу кайковских детей, именно украинских детей, на летнюю канукулу в Баку отсылать, скажем, 20 детей, из Баку тоже принимать, как бы уже у нас есть побратимые школы, и азербайджанских детей сюда, и размещать в семьях детей, украинских в азербайджанских, азербайджанских в украинских семьях. На две недели показать, чтобы они там узнавали быт, культуру азербайджанцева, Азербайджанцы узнавали о культуре быт украинцев. Да нас всюду приглашают, и надо дать должное послу Азербайджану в Украине. На крупных мероприятиях всегда мы приглашаемся, выступаем с докладами, встречаемся с депутатами Верховной Рады, обсуждаем разные вопросы. Тесные контакты с исторической родиной, с Азербайджаном, с комитетом по диаспоре. Непростые вопросы. Все упирается, конечно, в финансирования. Мы пока общественная организация благодаря нескольким спонсорам. Держимся и ни у кого никаких денег не просим. Ни у властей, хотя они пытаются как-то помочь, но понимаем, что возможности очень ограничены, мы должны наиболее успешных своих земляков привлечь в такие дела. Удается, пока удается, и надеюсь, просто расширять надо это дело. Мы когда-то с моим приходом в общество доступа поставили вот, одну задачу ⁇ позитивный имидж азербайджанца всюду это поднимать. Вот пытаемся своими действиями на это и работать. Вся его деятельность всегда носила такой общественно ответственный характер. Вы знаете, я вам хочу сказать, что любой азербайджанец вне пределах Азербайджана не всегда понимает, что ты можешь назваться кем угодно, но если ты азербайджанец, и ты не несешь за это ответственность, то грошится на тебе. Просто чтобы быть достойным азербайджанцем, быть достойным человеком, общественно полезным. ихдар все это сполна выполнил и продолжает выполнять. Распоряжение главы областной державной администрации Добкина Михаила Марковича про нагородження от знаками областной державной администрации. За активну громадську діяльність і вагомий внесок у розвиток співробітництва між Україною та Азербайджанською Республікою висловити подяку голови обласної державної адміністрації Вілієву Ельдару Ісмаїлу Гли, директору Державного суду, освіти. Я хочу активі нашого поза розвітні. Вышел Совет Старейший наградить нашего уважаемого Эльдара Исмановича орденом Сына Отечества.